Лицо, на котором мягкий нос, губы и щеки. Атакуется жестким сильным кулаком. Дай им то, чего они хотят. Встреть сильную сторону слабой и разбей уверенность в прах. В сломанную руку нацеленный удар жестче, чем сталь. Встреть его! Пусть столкнется себе на удовольствие. Превратить слабое место в оружие. Стиль Чихару. И вот стиль Чихару загнал самого Чихару Шибу в тупик. Ты врешь. Шу... Чихару Шиба никогда никому не выбивал глаза. Целиться в болевые точки учит боевые искусства. Итак, стиль Чихару — полная противоположность. Твой стиль не боевое искусство.